Зажгли сегодня камин. Привезли нам буковые огрызки, дрова. Так что топим буком. Горит хорошо. Все вроде бы замечательно. Так что, Александр, спасибо. Наслаждаемся вашей работой. Ну вот то, что получилось у нас в гостиной. Уважаемые посетители нашего канала, не забывайте ставить лайк, если ролик вам понравился, и подписывайтесь на наш канал. У нас еще много интересных работ по установке печей и каминов.